везде пою. Свистит уже 7 минут чайник, и сложно ему подарить о венец такой ненамеренно радостной и странно близкой встречи с собой. Холст раннего неба сегодня окрашен негромкой и теплой печалью, что впору себе заварить. Ее терпкий, детством пахнущий лист, пустоту до краев, заливая любовью, пытаясь вперед заглянуть, соразмерив масштабы и даты. Решаешь, мол, времени мало. Глядишь на прошедшее строгим, пронзительным, твори право имеющим взглядом. И вновь собираешься в путь, погребально тянешь к себе одеяло. Но как когда-то вдруг нежно его расправляешь над кем-то негромко поющим, но что-то волшебное рядом. Звенящая пыль городов, уют тесных кухонь и залов, вокзалов мелькающих лицах и радости встреч, и минут расставаний такая весомая малость. Не каждый готов уходить, да и не каждый способен продлиться и так прозвучать, чтоб звучание в сердце вошло и чтоб в сердце осталось. Как мягкие влагой примятые бабачьи крылья трепещут на легком ветру, напрасно пытаясь лететь обрезки молочных пакетов. И в хрупкую вечность поспешно одетый мой, при жизни мной так и не узнанный друг, идет по вагону, другим своих белых стихов отрывая билет. Свистит уже 7 минут чайник, свистит уже 7 минут чайник, свистит. Гитару, наверное, не слышно, да?